Дверь неисправна. Воспользуйтесь соседней. Какая-то страшная вибрация. Все скрипит. Странно. Надо вскрывать и смотреть. Я его вскрыл. Что же видно здесь? Это называется игольчатый подшипник. И он развалился. Вот они скрипят. С другой стороны тоже вот он валяется. Надо менять, получается. Дверку отрегулировали и... Доводчик жесткий, конечно, но закрываем. Все четко. Звуков нет посторонних.